не надо там поселок старый и дорога такая черная черная как под ногтями грязь там дома заброшенные они выжженные изнутри там давно уже никто не живет только бродячие собаки ночуют да вам же а ночью же я подумала эти дома они как мы нас сделали а теперь мы сами по себе. В каком-то месте, которое раньше было всем нужно, а теперь никому. И нас как бы здесь нет. Мимо нас даже машины обычные не ездят. Только грузовики грязные. Просто там, где мы оказались, есть что-то нужное всем. И они это вывозят на грузовиках. А мы сидим когда маете? Дверь открыта. Стекла выбиты. Никто и не слышит. Никто даже не смотрит в нашу сторону. И нас как бы здесь нет. Я собралась и ушла. Недалеко от нас есть затопительный узел. Там несколько теплотрасс сходятся, теплый пригора, как холмик маленький. Он не замерзает никогда. А расцветает первым. На нем бомжи лежат, греются. Они все время там собираются. Мусор, пакеты, газеты, рванье всякое. А вот расцветают первым. На нем выросла кабивая Жизнь. Все прошли проверку крови. И у меня плюс. Врач, конечно, на следующий день всех поставил в известность. Со мной больше никто не разговаривал. А потом я увидела. Сейчас вместе, а моя отдельно. Я пошла врачить это помор дала, а потом уволилась. город смотрели, разговаривали просто про жизнь, что у кого случилось. Я Ире рассказывала, что по телевизору все идет. Она же работает все время, телек только по выходным смотрит. А на выходных там только развлекуху и показывают. А у меня времени много. Я же не работаю. Все знаю, что в стране происходит. Вот я ей рассказываю. А она мне, что в городе у нас, какие новости уже дома сижу. Никуда не хожу почти. Выпустили, конечно. Подписку взяли и выпустили. Мне потом рассказывали. Нет, к нему приходит такой и говорит. Ты на кого заяву пишешь? У него спит, ему уже три года осталось. Понял? А я тогда думаю, как такое может быть? Стал вспоминать. Что? С кем? Кого? Хотя бы за последний год. Надо же вспомнить. Попытаться хотя бы надо. Начал вспоминать. Там народу... Много же с людьми общаешься. Когда в системе. Одни и те же. А много. Правда, я больше гепатита боялся, чем лично. Иду, вспоминаю женщин. Ну, гепатит это на наркоте, конечно. А ведь стопы дома отпал. Да потому что чужой крови коллег не попадал. Это я точно могу сказать. У меня ничего не было. У меня родители сектанты. А чтоб, дурак, вот ты был всю жизнь, везде. Во дворе, в школе кому какая разница, чего я думаю, о чем я хочу? Иди хочу, хотел. Много хотел. Короче, иду я обратно в камеру, по коридору. И там справа комната, комната еще такая, с телевизором, с мягкими сидушками. Два человека сидят, чай пьют, телевизор смотрят. Девятюшек по телевизору. К тому же на стеклянной подставочке ковры мягкие. Я тогда подумал, откуда там может быть такая комната? Там же коридор до хаты. Пришел в хату, сижу, продолжаю вспоминать. А пацаны видят, что я вооруженный, подходят и мол, что случилось, что тебе сказали. А я тогда больше всего хотел поделиться, рассказать вслух. Блин, когда ты никто, тебе нечего делать, нигде. Ты не металлист, не год, не ботан, не качок, не политик, не ростоман. Да даже если ты все эти люди, если ты никто, ты никто. Кому какая разница, в чем ты одет и как ты выйдешь на улицу? А еще у всех ты кто-то, есть девушки. Они нравятся друг другу. Это так круто, и когда тебе кто-то нравится, но если ты кому-то нравишься, это вообще самое лучшее. Крапива пока молодая. Она не кусается. Мы такие же. Ведь и крапивая и одуванчики и сорняки. Но такие красивые. Пока маленькие. Я потом улетела в Крым. Там у меня родня живет. Я им, конечно, ничего не сказала. Только отцу последний день, когда уезжал. А он сказал, ну что? Представляете, сказал мне. Ха, ну и что? А заразиться можно только, если через одну иглу. Ну все же взрослые, все знают, в городе повальный ВИЧ. Даже дети знают. Мы все вырастаем с этим знанием, что одной иглой нельзя. Это так же элементарно, ну, что трава зеленая, менты, козлы, а стучать этот туп все равно все заражаются. Мы же все вместе. Мы же все одно. Мы же не как они за копейку удавиться. У нас все по-другому. Мы же следующее поколение. У нас все должно быть лучше, чтобы было чем жить, что вспомнить. К тому времени уже друзья появились какие-то. С Анжелкой всего два дня как познакомились. Напились вместе и начали сосаться. Она уже год на игре сидела. И 17 было, но на игре она конкретно сидела, хмарила иногда. Пришла как-то домой, родителей дома не было. Я кипяченки сделал, сижу я там с ней, по волосам глажу. Она сидит и смотрит на меня. Но никогда никто так не смотрел. Ни один нормальный, здоровый человек никогда так не смотрел. Потом я узнал, что она не фоманка походу. Говорит, если не нравится молодой человек, как я могу ему отказать? Да я не поэтому нет. Просто потом я встретил девушку, которую, ну, здесь же другое, а через год пацанов встречали. Они говорят, это сажал того. трепа. На полдвора заразила. Иди проверься. Я сходил. И пока нет, зато меньше. И мы куда-то заглянули. Потому что небо у нас было выше и прозрачнее. И деревья нам показывали, где лучше. И трава у нас была мягче. И птицы наши были говорящие всего хотели. Мы везде ездили. На природу, в походы, в прогрессе постоянно. А они? Когда они последний раз цветы друг другу дарили? Ванька классный пацан. Я с ним дружу. Дружила. Я ведь когда я вернулась, я с нуля начала. Никому прежнему заходить не стала. Хотел даже фамилию поменять, но тут у нас сложнее будет с этим. Короче, все нормально. Меня даже когда то на улице узнавали, представляете, за год. В нашем маленьком городке. А вот вообще не общаюсь. Так вот я сказала, что ошиблась. что все мы умрем, а они останутся жить. Откуда столько собак? Когда родители знали, что я болен, они поставили железную миску и ложку. Ни вилок, ни ножей мне не давали. не захотели пользоваться общей ванной, туалетом. Я рванулся в тазу, с пластиковым кипятком и насыпал вытирал за собой. запретили выходить на улицу. Говорили, нефиг нормально людей заражать. Я целыми днями сидел за картин и читал одну и ту же книгу, которую мне оставили. Откуда сука собака? У нас точно что-то было. Почти в руках, в крови почти. Мы почти что за это продержались. Наверное, поэтому мы как звери, которые отказываются есть в зоопарках и умирают в собственном говне. Потому что им нафиг не нужна такая жизнь. Они видели свободу. Она у них была. Откуда столько собак? Я и говорю, меня видишь. А они говорят, это потому ты же такой. Я говорю, ну да. А там один говорит... Ну да ладно, что ты паришься? Я думал, у тебя случилось что-то. И показывает, у этого вещи, он у этого вещи. Ничего, мол, нормальные пацаны. Ну жить-то можно. Говорит, я думал, у тебя мама умерла. Откуда столько собак?